Сегодня я вам расскажу о пистолете Glock 18, в частности, как с него лучше стрелять. По умолчанию его можно получить бесплатно за террористов. Именно с этого оружия начинается большинство игр. Glock точный пистолет и имеет самое большое количество патронов в магазине в своем классе. Это в свою очередь позволяет использовать первый тип стрельбы – спам. Этот тип в основном используют на близких дистанциях для быстрого уничтожения противника. Он очень популярен у низких званиях, либо тех, кто с этим пистолетом мало играет. Эффективность у него, конечно, есть, но из-за низкой бронепробиваемости и небольшого урона требуется либо сделать большое количество выстрелов в тело, либо случайно попасть в голову. Одним из самых больших недостатков этого оружия является урон в голову. На средней и дальней дистанции без шлема наносится всегда меньше 95 единиц урона. Только с близкой дистанции мы можем снести в голову противника. Второй тип стрельбы переменный, или тэппинг, где мы стреляем по пуле, пытаемся попасть в голову. В основном этот тип используется на средних и высоких званиях и на дальних дистанциях. Стрелять нужно аккуратно, не спеша и при этом стараться делать стрейфы. Третий тип стрельбы – по 3 пули или бёрст. Переключение осуществляется на кнопку плюс атак 2. По умолчанию это правая кнопка мыши. Переключение слышимо для всех, и поэтому скрытно это сделать не получится. Этот режим не пользуется большой популярностью из-за большого разброса пуль, но может сразу убить противника со шлемом на близком расстоянии, поэтому его нужно использовать только вблизи. Напоследок хочу сказать, что все оружия, включая Glock, нужно тренировать на дизматч серверах. Всем спасибо за просмотр, не убрать все Glock на пистолет. До новых встреч!